Ва, шановні Миколаївці, в ефірі програма Розмова на тему. І я, її ведуча Ольга Руда. А ось тема нашої програми вам буде відома трішки згодом. Мова піде про загадкових та чарівних ромів. До мене в студію завітали гості цієї громади, голова обласної громади ромів Романі Бахт Володимир Юрковський та члени громади Зінаїда Купіна і Заура Дріма. І перше питання: хто ж такі цигани? Хто ж такі роми? Це Ці, цигані це собирательне. Е... Название около 80 этнических групп. Я могу сказать то, что 8 апреля 1971 года в Лондоне впервые состоялся первый Конгресс всемирный, всемирный Конгресс цыганей, на котором присутствовали примерно около 30 делегатов. делегатов стран. Именно на этом Конгрессе и был принят цыганский символ, флаг и гимн. А как правильно, цыганы или ромы? Ромы. Ромы. Ром. Но ну, я хочу немножко сказать, что вот наш флаг э, ромский, он э, из трех цветов. А вот, что он символизует? Символизует э, это небо, траву, землю и красный, э, красное колесо. Красное колесо это символ э, движения. Э, почему он красный? Дело в том, что многое цыган э, кочевало, и всегда с ними сопровождалась нужда и смерть. И, кстати, такое же, э, это как чакра. И в Индии, ну, вы все знаете, что э, цыгане выходцы из Индии и на индийском флаге тоже чакра, это колесо. Я знаю, у вас есть коллектив. Бахтале. Да. Скажіть, будь ласка, коли була заснована ваша громада і ось цей колектив? Ну, я хочу сказати, що наш колектив був создан а, в 1978 году. Я знаю, що ви прийшли не з пустими руками. У нас є відеоряд. Будь ласка, режисер, дайте нам, будь ласка, картинки. Вот как раз это первые, первая группа участников, которые возглавили, в общем-то, ну, основали этот коллектив в 1978 году. А наша организация Ромская областная Романиубах была создана в 2012 году гораздо позже и вот это уже на нашем форуме ежегодно собираем мы на ромские дни представители ромской национальности проводим мероприятия и вот эти вот фотографии были которые перед этим и сейчас это как раз те фотографии на которые присутствует рома наши цыгане вот следующая фотография – это мы участники многих фестивалей. Фестиваля, да, да, да. да. Вот. это как раз выступление в театре «Романс» на фестивале. Это победители фестиваля в городе Харькове награждены медалями и кубками Слободжанская подкова». Это тоже одна из значит, фотографий, где принимали участие в нашем фестивале Хоровод дружбы в Николаевском. Ну, коллектив очень много работает. Мы работаем со многими категориями людей. Вот здесь на фотографии как раз это интернат престарелых. Со своей организацией мы значит, собираем благотворительную помощь для малоимущих. В прошлом году было очень много значит, цыган, которые были переселенцами из Донецкой области. А ось памятник, да. это для какого-то цыгана? Памятника? Нет, это, Рома, Рома, этот, Рома, да, который... этот, этот памятник был значит, а открыт. А вообще есть памятники Роме, Рома? Вот в Николаевской области в 2012 году был памятник открыт цыганам, расстрелянным в годы Второй мировой. А вот этот Возложение цветов к нашему единственному герою Советского Союза Прокофьеву Тимофею Ильичу, Ром. Да, которому исполнилось 100 лет в 2012 году. Вот мы праздновали коллектив. Очень много, значит, пропагандирует свое общество и свою национальность. Мы значит, создаем выставки, всячески показываем культуру и быт, и культуру нашего народа. Как так вышло, что Рома не своей страны? А вот как раз фотография, на котором мы принимали участие, Всеукраинской ромской конференции, где тоже решаем все вопросы вот, uh, о создании своего, значит, государства. Каким образом? Да. Ну, вот решаются вопросы. То есть это народ, который не имеет страны, но имеет язык, флаг свой, культуру. Да. Ну, я хочу сказать, что у нас есть, допустим, наш гимн цыганский. Это единственный гимн, под который можно даже танцевать. Это было принято всеми цыганами мира песня «Джилем-джилем» – «В дорогу». Это очень веселое музыкальное произведение, под которое цыгане танцуют. А в каких фестивалях Вы брали участь? <клес> <клес> Ваш коллектив? <клес> Вообще коллектив побывал в 14 странах мира гастролями. А принимал участие... в за... этом уроке Был какой-то такой вызнанный? Был. В этом году очень много мы участвовали в хороводе «Дружба» в, значит, в Николаевской области. Также мы принимали участие, у нас в этом году было пятилетие детскому цыганскому коллективу. Торнерума. Вот. Мы очень интересно его, в общем-то, провели. И было знаменательным, что в прошлом году наша солистка цыганского ансамбля Виктория Черная и руководитель детского ансамбля «Тернерума» стала супермамой. Значит, она принимала участие в конкурсе Супермама 2014 и стала. Мисс Супермама. Ну, мы трошки раскроем секрет. У нас есть видео на цей фестиваль. Будь ласка, если можно, А какие вы значительные призы Виктория черная отримала? Ну, а, Вика получила путевку на а, двоих вместе со своим супругом по Европе. Но она еще у нас не ездила, ждет лето, так что <laughs> впереди у нее очень интересный значит, отдых. Летний. Такая насычена у вас, да. у вас життя, да, вашей громады. Да. <laughs> Я хочу воспользоваться моментом сегодня и э, поздравить всех ромов с этим прекрасным э, значит праздником который в преддверии этого праздника мы сегодня собрались хочу всем пожелать мира в доме мира в нашей стране бахталы состы зуралы, состепы счастья всем радости и благополучия Давайте нагадаем у наших Чтобы в новом году нам не видеть беду. Давайте нагадаем нашим телеглядачам, а, какое свято будет. Ну, во-первых, 8 числа мы празднуем все Международный день Ромов. И тот, кто еще не празднует, мы просим присоединяться к нам и праздновать этот праздник. Так вы запрошиваете, вы думаете? Конечно. Да. И я еще хочу. Дело mm -hmm. в том, что в канун этого праздника мы приглашаем всех на благотворительный концерт ансамбля «Бахталы», что в переводе «Счастье», и детского цыганского ансамбля «Терне Рома», «Молодые цыгане», во дворец культуры молодежной 5 апреля в 17.00. Вход свободен. Придем. Ждем с нетерпением. Я знаю, что у вас есть большие планы на будущее. Какие они, эти планы? Ну, планы у нас большие. Дело в том, что вот, 6 числа мы э, с коллективом выезжаем в город Киев. И в городе Киеве мы э, принимаем участие в э, всеукраинском, концерте, посвященном всем, международному дню Ромов. И хочу так, может, похвастаться нескромно, что, <сmodity> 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 что Можно? на базе нашего коллектива, в общем-то, будет, ну, планируется все это, весь этот концерт, который будет проходить в театре Романс. Я знаю, у вас есть нас такое еще одно видео про вашу маленькую зерочку. Расскажите нам что это за зирочка, какие звуть и что это был за фестиваль? Ну, это совершенно недавно, 21 марта, в кинотеатре юность проходил фестиваль, не фестиваль, прошу прощения, конкурс Малышка на миллион, где, опять же, мисс Малышка в этом конкурсе стала наша участница детского э, цыганского ансамбля Тернерома Русалина Петрова. Будь ласка, режиссер, покажите нам видео. Які призы отримала ваша зірочка? Ну, наша звезда действительно э, ну, получила, во-первых, корону мисс малышка на миллион и э, была награждена тоже э, путевкой э, по Европе. Такая вызначная подия да. yeah. <laughs> в для да. Расскажите, пожалуйста, а какие традиции есть у Ромів? Ну, традиции, я хочу сказать, что у ромов нету своей территории, но есть традиции. Традиции э, очень много. Ну, Во-первых, почитание своих родителей, почитание э, старших э, дедушек и бабушек. Что во многих нациях, в общем-то, уже это теряется, нивелируется. Да, нивелируется да. А вот в нашей нации это большое уважение к старости. Но традиция, во-первых, очень большущая любовь к детям. И на сегодняшний день это стало уже, в общем-то, как бы шуточным событием, когда воруют, воруют невесту на свадьбе Шуточные события. да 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 но предварительно договариваются об этом чтобы но сам вот чтобы не терять эту традицию такой вот делают что вот как бы украли невесту но на сегодняшний день бывают такие моменты что да, действительно и да. устречались конечно в конечно девчата вот. вас нахватались собираете красные нет я не думаю а если если украдут, только по согласию Владимир Александрович кто такой барон? Ну, я скажу, что э, барона в Николаевской области, по крайней мере, нету. Я знаю одного барона, это певец города Киева. Ну, у него такая, такой имидж – барон. Барон. О, а как такового барона нет? А как функция? Есть барон в Румынии. Функция, ну, это, э, наверное, главный в своем роду, главный Значит, в своем городе, который курирует. Ну, я вам хочу сказать, бароны Ньюто есть Цыганский суд, где собираются очень почитаемые люди и решают вопросы, если правоохранительные органы не могут этот решить вопрос. Цыганский суд это совершенно свободно, справедливо, может разрешить все любые конфликты. Наивыще мира. Да. Это наказание в ну, Я вам хочу сказать, там нет э, смертной э, казни, там есть совершенно, когда человека, в общем-то, просто изгоняют, и цыгане его не признают, это самое, наверное, страшное, что может Зурман. быть. Из Да. Ну, человек безликий, он никому не нужен, это, наверное, самое страшное, что может быть в жизни. Но, соответственно, конечно, и наказываются, и финансовые по-всякому, смотря что, смотря как. На это есть цыганский суд. Ну, вот такое питание у меня есть еще. Кража. <свяк> я, вам хочу, по... я вам хочу сказать. Ну, как-то э, в общем повелось, что многие имеют вот такой негатив, что цыгане воруют, в основном детей. Я вам хочу сказать, что цыгане сегодня могут подарить своих детей. Достаточно их достаточно их, чтобы не красть, правильно? Да, Поэтому э, о краже ну, э, на сегодняшний день можно подойти на, на рынок колос. И подойти, мы делали такие интересные э, моменты с телеканалом э, Так ТВ, где мы проводили вот такие не будем Да, да. <свят> не, не, просто, просто подходили и спрашивали людей, которые э, торгуют, скажите, «Как вы относитесь к своим соседям? Возле вас русские, с другой стороны украинцы, а в середине цыгане торгуют». Говорят, «Лучших соседей просто не может быть, это не просто реклама, можно доверить буквально все, и ничего не потеряется» но в каждой национальности все-таки цыганская национальность маленькая, поэтому очень ярко видно какой то негатив. А если в другой национальности их больше, этого негатива Знаете, нет. Знаете, как говорят, нет плохих народов, есть плохие люди, да, вот так да, же да, получается да, среди да, нас. Да, да. А чем она дуже такая животрепещущая в питании? Может, вам не предскажет мой майбутнью долю? Нет, но я, во-первых, хочу сказать, что, во-первых, ну, Як, Якость, это. Именно правда, доля или <laughs> а, <laughs> а, или или <laughs> всего, всего телеканала ТАК ТВ. <laughs> я смотрю. Не так -ТВ". Я <laughs> дум... Миколай. а прошу Миколай. прощения. Можно мою на телеканале Миколаїв? Я вам Долю хочу сказать, мою. <laughs> что вы э, э, после нашей э, программы будет у вас большущая популярность. Раз. Второе. Я хочу сказать вам, что глядя на сегодняшнюю ситуацию вашу, что у вас делаются такие ремонты, значит, будет все прекрасно у вас в вашей телестудии, значит, будет прогресс. Ну, я, конечно же, шучу, но если вы хотите действительно серьезно погадать, ну, наверное, лучше лучше сохра якось... сохранить да, деньги в кармане, не ржлидье. А вот. вот. да. поэтому те, которые люди стоят на базарах, я считаю, что это, наверное, не очень правильно, да? да. А если вы хотите, есть, наверное, такие ключевые слова, да. Да, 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 люди, которых, в общем-то, рекомендуют на это которые уже проверены. Угу. Ну, в вашей громаде есть такие? В громаде нет, а вообще у цыган есть. Есть. Конечно. Я вам благодарю даже за разговор. Может быть, вы хотите еще побожать и нашим телеглядачам? Ну, во-первых, мы желаем всем э, здоровья, мира, благополучия, чтобы э, как можно скорее все утряслись невзгодам в нашей стране и в нашем мире. Вот. Чтобы каждый из нас мог свободно ходить и не, не думать о завтрашнем дне, потому что это насущая проблема не только у цыганской национальности, а у всего украинского народа. Мы, это цыгане, проживающие в Украине, это часть этого народа. Поэтому здесь не различаем. Если плохо украинцу, плохо и нам. Всі хочуть міра, любові, дружби, вам. І ще ось така маленька, можливо, просьба: Цигани мають флаг, культуру, традиції, мову. Давайте ви мене навчите, як попрощатися з нашими телеглядачами, як правильно сказати до побачення, шановні Шан Миколаївці. Добре. Жан де -влес. Жан девлес. Да. Жан Девлес, шановні миколаївці, на все добре.